Здравствуйте, ребята. Меня зовут Екатерина Алексеевна Егорова. Сегодня у нас большой интересный урок, посвященный понятию живых существ из царства животные, общим сведениям о них. Возможно, эту тему вы уже освещали в классе до перехода на дистанционное обучение. Сегодня мы разберем ее подробнее, и я надеюсь, вы узнаете больше новой информации и сможете ее в дальнейшем применить. Наши онлайн-уроки начинаются, как обычно, с логинов и паролей в личном кабинете. Всю информацию по урокам вы можете посмотреть по кнопке «Онлайн-уроки» в своем личном кабинете и в кабинете учителя. Учитель тоже может это посмотреть. В онлайн-уроках хранится расписание актуальное на неделю с анонсами всех уроков, а также архив, в котором лежат все уже прошедшие уроки. Можно посмотреть запись, можно посмотреть презентацию и использовать все эти материалы, если вы что-то пропустили или недопоняли, или просто хотите повторить материал. Так что пользуйтесь нашими материалами, пожалуйста. Сегодняшняя тема называется «Общие сведения о животном мире». Мы с вами поговорим поподробнее сейчас о царстве животных. Царство животных – это, по некоторым данным, самая многообразная группа живых существ на Земле. Она насчитывает около 2 миллионов видов. Почему по некоторым данным? Не все ученые согласны с тем, что именно животные так разнообразны. Некоторые считают, что другие царства не менее представлены в нашем живом мире. Но все-таки по общепринятым сведениям 2 миллиона видов – это достаточно для лидерского места. Причем, что интересно, больше миллиона видов среди этих двух составляет одна группа животных – это насекомые. Насекомые исключительно разнообразны, их очень-очень много на нашей планете, и все их виды нам еще только предстоит открыть, пока открыто далеко не все. Животные, включая насекомых, населяют все среды обитания. Наземную, водную и между ними наземно-водную, воздушную, а также наземно-воздушную, водно-воздушную, и все три среды вместе, как, например, утки, а также еще и организменную среду, как это делают паразиты и симбиотические организмы. Паразиты от симбионтов отличаются тем, что паразиты потребляют ресурсы хозяина и взамен ему дают всякие неприятности, например, заболевания. А симбионты живут в гармонии со своим хозяином, и даже если потребляют его ресурсы, дают ему что-то взамен, и отношения между ними спокойные, дружеские и взаимовыгодные. Наибольшее или разнообразное место на суше, в котором живет большее количество видов животных, это тропический лес. Влажный, густой тропический лес, который служит очень таким многоярусным, как многоэтажный дом, приютом для множества разных животных, потому что в нем много разных вариантов условий, много разных микросистем, в которых может приспособиться тот или иной вид животных. За счет этого тропический лес, как огромный мегаполис, для проживания живых существ очень удобен. А максимальное разнообразие животных в воде наблюдается либо в приполярных морях, в холодных широтах, либо на тропических рифах. Почему так происходит? В приполярных морях, в холодных широтах вода очень хорошо перемешивается, она богата кислородом, и поэтому в ней, несмотря даже на холод, замечательные условия для жизни множества видов животных. Они не всегда крупные, не всегда яркие, хотя в этих морях живет много промысловой рыбы, которая сама по себе весьма крупная, стаи у нее большие. Но другие животные могут быть совсем мелкими или даже вовсе неразличимыми глазу, как, например, планктон, который содержится в воде. Но разнообразие, количество видов у них очень велико. Точно так же и на коралловом рифе. На самом деле теплые моря по большей части не очень сильно населены. В теплой воде хуже растворяется кислород, а животные, как и мы, дышат кислородом и нуждаются в нем. Поэтому на тропическом рифе, где вода перемешивается лучше, который находится на мелководье, и снабжение кислородом там выше, там находится буквально как целый оазис в пустыне, тоже огромное биоразнообразие разных животных, начиная от самих кораллов, заканчивая всякими экзотическими червями, ракообразными, ну и, конечно же, рыбами. Иногда даже там появляются млекопитающие. Мы с вами дальше переходим к отдельным двум картинкам по наземным и морским животным. Здесь эти картинки, понятное дело, взяты как нечто общее, как обобщение. Вот эта картинка с наземными животными вовсе взята из атласа животных. Здесь мы видим самые разные формы, в основном млекопитающих. Но почему хочется на этой картинке заострить ваше внимание? Здесь, конечно, изображены млекопитающие, совсем немного птиц. Но мы с вами помним, что к животным относятся помимо млекопитающих и птиц,
еще большое количество амфибий, рептилий, и, конечно же, рыбы, и, конечно же, к ним относятся насекомые, и, конечно же, к ним относятся беспозвоночные, то есть животные, которые не являются насекомыми и не являются позвоночными. Ну, в качестве примера можно привести, например, каких-нибудь многоножек, червей и моллюсков. Эти животные на такой небольшой картинке не видны, но их разнообразие крайне велико и даже будет значительно больше, чем разнообразие млекопитающих и птиц. Ну и то же самое наблюдается в море. Здесь на картинке мы видим в основном кораллы и рыб, но на самом деле среди кораллов живет огромное количество других живых существ, которые не всегда видны хорошо, а иногда и вовсе не поддаются невооруженному глазу, видны только в микроскоп. Если мы немножко поговорим о таких каких-то ярких цифрах и рекордах, кроме того, что животных просто очень много, 2 миллиона видов, то следует, наверное, отдельно упомянуть коловраток. Это такой удивительный организм, микроскопический, глазу почти неразличимый, но тем не менее многоклеточный, состоящий из множества маленьких, еще меньше, чем она сама, клеточек. Коловратки мало того, что одни из мельчайших животных на Земле, максимум до 2 миллиметров они вырастают, так они еще самые короткоживущие могут жить от всего лишь 4-5 дней до какого-то большего количества дней, до нескольких месяцев. Добавок коловратки способны переносить самые плохие условия среды, сворачиваясь в особую цисту, такую вот упаковочку, в которой животное проводит либо начало своей жизни, либо финал своей жизни, пережидая неблагоприятные условия, потом оттуда вылупляется. Если же говорить о, наоборот, самых крупных многоклеточных животных, тут, конечно, первенство держит синий кит, который может быть до 27, а по некоторым данным и до 30 метров длиной, и весить до 190 тонн. А среди других живых организмов, не живот, рекорд, как ни странно, принадлежит грибам, потому что самый большой живой организм, не относящийся к животным, это гриб-опенок, который может одним организмом, одной сетью своих гифов, своей грибницы, охватить целый большой район Московской области. И таким образом, если теоретически представить, как мы всего этого опенка соберем и взвесим, он станет больше, чем кит. Вот такие вот удивительные факты бывают. Но вернемся к миру животных. Самые долгоживущие животные, противоположность коловратке, это двустворчатые моллюски, тоже из мира беспозвоночных, которые могут достигать более чем 400 лет возраста. Ну а среди животных позвоночных, более близких к нам, конечно же, это черепахи. Свыше 250 лет крупные черепахи могут прожить. И по некоторым данным, примерно в том же направлении двигаются некоторые ящерицы и крокодилы. Далее. Очень важная часть жизни животных, очень важная вещь, которую мы должны держать в уме, когда говорим об этом царстве и используем описание, это то, что все особенности животного, все его строение, весь его внешний вид и внутреннее содержание, все связано со средой обитания. Среда обитания – это то, среди чего находится животное. То, почему оно ходит, чем дышит, вокруг чего оно передвигается, с кем оно там видится, кого оно там ест, и кто ест то, что остается от него. Это все среда обитания. Она обладает огромным количеством очень-очень тесных взаимных связей и влияет на животных как ничто другое. Вся форма тела животных целиком говорит об их среде обитания. Вот здесь мы привели два примера. Слева тут медуза, она такая округлая, во все стороны равна, и с небольшими тонкими щупальцами. Медуза живет в воде, и, имея округлую форму, очень легко носиться течением с места на место. Добавок она такой же плотности, как вода, поэтому вода ее держит, медуза не тонет. А тонкие щупальца она может легко в воде раскидывать, потому что, опять же, вода их держит и позволяет им не запутываться, легко двигаться и доставать до мелких съедобных организмов. Вот вся форма тела медузы, все в ней определено ее окружающей средой, ее водой. А вот крот, который живет в более сложной среде, более градиентной, он копает норы в земле, иногда вылезает на поверхность в воздушную среду, потом снова залезает в землю. Иногда бывает, что кроты попадают в воду по ошибке. То есть у него большое разнообразие сред, но тем не менее у него есть основное занятие – это рытье нор, и он к нему прекрасно приспособлен, как к компоненту своей окружающей среды. У крота такое обтекаемое тело, покрытое удобным мехом, который не засоряется, не забивается землей, наоборот, помогает легче двигаться и чтобы холодно не было в земле.
там же нет прямых солнечных лучей. И главное, у крота это его замечательные конечности передние, которые копают землю как лопаты, и таким образом идеально крота приспосабливают к его окружающей среде. Вот это взаимная подстройка, вот это приспособление животного к среде, а в некоторых случаях и среды тоже обратно к животному, это как раз часть эволюционного процесса. И обеспечивает этот механизм так называемый естественный отбор. Те особи, которые к среде приспособлены лучше, лучше себя чувствуют, лучше размножаются, у них больше детенышей, и эти детеныши несут вот эти признаки особи дальше в мир. Неправильно говорить, давайте с самого начала учить правильно, прямо с детства. Мы не будем говорить то, что у крота широкие лапки, потому что он копает землю. Крот не знал, что будет копать землю. Когда крот рождается на свет, он не в курсе, чем он будет заниматься, потому что животные не мыслят так, как люди. У животных нет видимой цели впереди. Они просто живут и радуются, если у них все хорошо. Ну или не очень радуются, если претерпевают какие-то трудности. Поэтому лапы крота возникли не для копания, а потому что предыдущие поколения кротов были вынуждены копать норы. Они копали эти норы, и чем лучше они это делали, тем больше у них было шансов получить потомство. То есть какие-то признаки в эволюции возникают не для чего-то, а потому что возникла такая необходимость. Так что это очень принципиальный такой важный момент, как мы рассуждаем об эволюции. Давайте делать это правильно с самого начала. И естественный отбор, он тоже работает не потому, что так лучше, так важнее, целесообразнее, а потому что так получилось хорошо. Уже один раз получилось, значит, этот признак мы можем закрепить. Поэтому иногда говорят, что естественный отбор слеп. Он не анализирует ничего происходящего. Вот если бы мы представили, что естественный отбор – это не процесс, а какое-то существо, если бы мы его персонализировали, то мы бы могли сказать, что он слеп. Потому что он не отбирает признаки, которые лучше всего подходят, а он смотрит на результат. Выкопал нору крот, молодец, значит, этот крот получает шанс на существование в дальнейшем, шанс передать свои гены. Если крот нору не выкопал, лапы у него были неподходящие, то, значит, такой крот долго не проживет. Вот так это примерно работает. Немножко цинично, немножко как-то так, не так, как мы привыкли мыслить, но, тем не менее, понять это можно и запомнить тоже не так-то сложно. Кроме связи внешней, по внешним признакам, животные постоянно в течение жизни взаимодействуют со средой как-то вот в более мелком масштабе. Они постоянно что-то в среду выделяют, энергию, какие-то вещества и потребляют из среды вещества. Вот даже когда мы ничего не делаем, сидим на диване и дышим, мы воздействуем на окружающую среду, потому что потребляем из нее кислород воздуха и добавляем в воздух углекислого газа. Поэтому, если вы находитесь дома и даже просто сидите на диване, нужно регулярно проветривать помещение, потому что вам нужно обновить воздух, чтобы в нем концентрация углекислого газа понизилась, а концентрация кислорода повысилась, и воздух снова стал подходящим для дыхания. В общем, этот энергетический и вещественный обмен между средой и организмом совершенно постоянен. И между всеми организмами, которые в этой среде есть, тоже он все время происходит. Так взаимодействуют между собой факторы среды. Другие животные, другие живые организмы, растения, бактерии, то, что к животным не относится. Неживая природа, какие-то камни, кочки, дождь, вода, все что угодно. Природные явления, постоянные, сезонные, ситуативные, это что значит? Постоянное природное явление – это когда у нас каждый день, допустим, солнце встает и нагревает окружающую среду так или иначе. Это постоянное природное явление. Сезонное природное явление – это, например, выпадение снега. Снег выпадает в зимний период, он тоже оказывает воздействие на среду, в которой живут животные. Сначала он ее покрывает, потом он образует там укрытие естественное, в нем можно их выкопать. Потом он тает, вода образуется, которая попадает в те или иные водоемы, в почву и так далее. А ситуативные явления – это, например, какой-нибудь ураган или град, который происходит редко, малопредсказуемо и оказывает такое резкое воздействие на окружающую среду, но недолго, и, как правило, оно долго еще не повторяется, и среда на него реагирует соответственным образом. И очень важно, мы отдельно выставляем воздействие человека, потому что наш вид отличается от других видов главным образом тем, что мы наиболее сильно преобразуем среду вокруг себя. В принципе, живые существа могут преобразовывать среду вокруг себя. Мы знаем, что животные роют норы, вот крот копает ходы в земле,
Бобер вообще строит плотины и хатки и очень сильно меняет состояние рек и ручьев, где поселился. Общественные насекомые, осы, пчелы, муравьи строят себе сложные дома, муравейники, ульи разной формы и что-то подобное, какие-то гнезда характерные, которые тоже видоизменяют окружающую среду. Они прокладывают себе какие-то маршруты, особенно муравьи наземные. Они окружающие деревья определенным образом могут видоизменять, там что-то собирать, что-то подгрызать. Например, осы сгрызают кору с поверхности тонких веток деревьев, чтобы ее пожевать и сделать бумагу для изготовления гнезда. Тоже воздействует на окружающую среду. Но вот человек как вид наиболее сильно среду нашу меняет. Мы строим большие города, мы строим сети транспортного сообщения, мы выбрасываем, изготавливая разные товары, очень много выбросов в атмосферу. И наше воздействие трудно сравнить с воздействием других живых существ, оно слишком велико. Поэтому мы рассматриваем человека как отдельный фактор среды, и этот фактор среды, когда речь идет о живом мире, надо всегда учитывать и всегда следить, чтобы он не вредил. Потому что люди со своей неуемной страстью преобразовывать окружающую среду делают, конечно, себя хорошо, но могут помешать жить другим живым существам, и нам необходим в этом плане баланс. А хорошая новость в том, что человек – это единственное живое существо в мире, которое задумывается о других живых существах. Никто больше этого не делает, кроме нас. Если зайчик заскочит в огород, а там много огурцов, он не задумается о бабушке, которая растила эти огурцы для своих внуков. Он просто их все съест. Даже не подумает, мне даже в голову не придет оставить. Если бактерия поселилась на питательной среде, например, на стаканчике с йогуртом, который кто-то открыл, не закрыл и поставил в холодильник и забыл, то бактерии там размножатся, их станет очень-очень много, они съедят весь йогурт, нисколько не думая о своих потомках. Они не будут думать, что будет, когда йогурт кончится, как будут жить все наши дети. Эти мысли к бактерии в голову не приходят, потому что нет головы и никуда приходить мысли не могут. Поэтому бактерии уничтожают весь йогурт и все вместе погибают. И так поступают все живые существа. Когда они видят какой-то ресурс, какую-то среду, они немедленно с ней взаимодействуют и используют все, что могут взять. И только люди способны подумать, как же будут жить наши потомки, как же будут жить другие существа, если мы сейчас все возьмем и используем, что же останется после нас. И это большое счастье, это наше большое хорошее качество. Пожалуйста, давайте его будем все вместе беречь. Давайте дальше пойдем. Отличие и сходство животных и других живых организмов. Мы помним про систему царств живых, что есть бактерии, растения, есть грибы, есть животные. И животным присущи черты всех живых организмов в целом. Они состоят из клеток, имеют общий химический состав. Ну, не все живые организмы состоят из клеток, есть еще вирусы, но вирусы – это очень спорная группа. Некоторые даже вовсе не считают их в полном смысле живыми. Так вот, у всех живых организмов, и у животных в том числе, есть сходный химический состав. Все мы так или иначе подвижны, даже растения подвижны. Просто у большинства растений это движение очень-очень медленное. И фактически единственное их движение – это рост. Но оно все равно есть. Обмениваться веществами со средой, мы сейчас много об этом говорили, и способны размножаться, производить себе подобных. Это одно из главных фундаментальных свойств жизни на Земле. И у животных оно тоже есть в полной мере. Итак, давайте сравним тогда царство между собой по этим особенностям. В клетке у животных есть ядро. Оно хранит наследственную информацию, которую мы будем передавать своим потомкам. У бактерий такого ядра нет. Мы отличаемся от царства бактерий по этому признаку. А вот у растений и у грибов как раз-таки ядро есть. Твердая оболочка клеток у животных отсутствует. Зато она есть в царстве бактерий и в царстве растений. Вот еще отличие. И животные, за редчайшим исключением, питаются готовыми органическими веществами, которые производят растения или бактерии. Растения обычно путем фотосинтеза, а бактерии могут производить различные вещества путем хемосинтеза. Причем не обязательно органические, иногда бывает, что и неорганические. Например, есть всякие железистые серные бактерии, которые производят разные соединения серы и железа. И людям тоже иногда это идет на пользу. Таким образом, животные у нас питаются готовыми органическими веществами, они относятся к гетеротрофным организмам и отличаются этим от автотрофных организмов, это растений и некоторых других бактерий. Далее говорим о классификации животных. Животных очень много, больше 2 миллионов видов.
Для того, чтобы нам в них хорошо разбираться, нужно их как-то классифицировать, разобрать их на группы. В зоологии разбирают на группы животных по принципу «кто кому родственник». Это самый простой и очевидный принцип, а самое в нем полезное – то, что он отражает эволюцию. Если мы знаем, кто от кого произошел, кто кому из видов родственник, мы можем выяснить, как эти виды постепенно появлялись у нас на Земле. Обычная схема классификации животных показана с левой стороны. Мы видим, что есть царство животных, оно делится на типы. Например, есть тип насекомых, прошу прощения, тип членистоногих, к которым относятся насекомые, ракообразные и некоторые другие животные. Есть тип хордовых, к которым относятся мы с вами, а также, например, рыбы и птицы и другие позвоночные животные. Есть классы, это более мелкая группа, например, класс птицы, опять же, вот упомянули птиц, или класс брюхоногие моллюски, к нему относятся улитки. Есть отряды еще меньше, это какие-то более узкие совсем группы. Например, есть отряд прямокрылые, к ним относятся различные виды саранчи, кузнечиков и тараканов. Есть отряд приматы, к ним относимся мы с вами. Семейство, еще более узкие группы животных, уже совсем близкого родства. Семейство, например, какой-нибудь привести пример, даже не знаю. Есть множество семейств бабочек, множество семейств жуков, есть семейство выдр, в которое входит несколько родов и видов выдр. В общем, много-много можно разных вариантов приводить. Семейств безумное количество, больше только, собственно, самих видов. Но перед видами есть еще роды. Это группа из нескольких видов, которые близко между собой родственны. Они иногда могут даже давать потомство, а случается, что внешне их сложно различить. Например, есть близкие виды морских ежей, которые так похожи, что их можно отличить только по анализу ДНК, а с виду совсем никак нельзя. Морские ежи живут в море и выглядят как такие подушечки для иголок, очень твердые и жесткие. И, наконец, есть вид. Это такая главная единица зоологической классификации. Например, наш вид называется Homo sapiens, человек разумный. И все виды называются двумя словами. Первое слово – это название рода, род Homo, род люди в нашем случае. Или, например, если речь идет о воронах, то это род Corvus. И наша обычная серая ворона – это Corvus corax. Corax – это видовой эпитет, так же, как и sapiens у людей. Это эпитет, который конкретизирует, что не какой-нибудь там Corax, не какой-нибудь там Homo, а именно Corvus corax и именно Homo sapiens. То есть, таким образом, мы как бы сужаем адрес до совершенно конкретных живых существ, до биологического вида. Это универсальная единица всех систематик. Но парадоксальным образом ученые на самом деле так до сих пор не могут определиться, что же такое вид. То есть, всем понятно вроде бы, что такое вид. Вот есть вид домашняя собака, Canis familiaris. Всем понятно, что это вид. Все собаки могут давать потомство друг с другом. Это значит, что это критерий вида. Все собаки сходны между собой по своей наследственной информации, по ДНК, тоже критерий вида. Все собаки выглядят одинаково. Не совсем, но у них есть общие главные черты, тоже критерий вида. И этих критериев можно набрать достаточно много, от 5 до 10. Но тем не менее, однозначное, четкое определение, что вот по этим критериям мы считаем, что вид один и тот же, а по этим считаем, что все-таки нет, очень трудно выработать. Поэтому сейчас в современном мире домашних собак иногда рассматривают в качестве подвида волка, а некоторые ученые считают их отдельным видом живых существ, домашней собакой, Canis familiaris. Так что с определением вида все сложно, хотя, казалось бы, эта единица очень четкая и понятная. Но мы будем в основном работать с понятными, четкими видами, и во все эти тонкие подробности, если вы, конечно, не планируете поступать на биологические специальности, разбираться в школе нам пока не требуется. А вот с правой стороны, обратите внимание, там такие сложные картинки, это филогенетические древа. На правом рисунке слева показано такое древо прямо в форме дерева, для наглядности сделано и раскрашено. А справа показано древо в той форме, в которой его используют ученые, в каком виде его рисуют программные алгоритмы. Филогенетические древа – это особый способ классифицировать организмы,
Не просто по вот этим вот категориям царство, тип, класс, отряд, семейство, род, а потому, кто от кого произошел последовательно. То есть у филогенетического древа есть много вилочек, оно все состоит из вилочек, как раз вилочек на ветках деревьев. Поэтому оно называется древо. Что вот есть один общий предок, от него идет развилка к двум потомкам. Дальше у каждого этого потомка начинается новая развилка к следующим потомкам, и дальше эта система усложняется, выстраивается, образуется целое древо. И глядя на него, можно сказать не только, где тут род, вид, семейство или отряд, а можно сказать, как именно они появлялись, кто был в начале, кто был потом, кто жил одновременно друг с другом, и кто друг с другом никак не связан, хотя, может быть, внешне похож. Поэтому ученые очень ценят филогенетические древа и работают в основном с ними. Мы можем все потренироваться составить филогенетическое древо сами, используя, собственно, древо своей семьи. Правда, обычно, когда речь идет о человеческой семье, древо называют немножко по-другому. Не филогенетическое, а генеалогическое, потому что мы один и тот же вид, мы не рассматриваем разные виды, а мы просто смотрим на наших родственников в нашей семье. Это немного другое древо. Но принцип построения именно такой, что вот, допустим, есть прабабушка, от которой пошли веточки ко всем ее детям, а от кого-то из них, кто будет бабушкой, пойдет веточка к отцу или матери и так далее и тому подобное. Принцип составления очень похож, и все мы можем потренироваться это сделать. И, наконец, последнее, о чем очень важно сейчас поговорить, это то, что я уже упоминала, охрана животных от бурной деятельности человека по преобразованию окружающей среды. Как правило, друг от друга животных охранять не требуется. Взаимосвязь внутри среды между разными животными выстроена на протяжении многих сотен тысяч лет и более-менее стабильна. Да, конечно, кто-то кого-то ест, кто-то кого-то вытаптывает, выкусывает, как-нибудь обижает, выгоняет из норы, но это естественная часть жизни животных, она сбалансирована какими-то другими действиями, и помощь там не требуется. А охранять животных в первую очередь нужно от деятельности человека, потому что человек всю среду без разбора преобразует под себя и таким образом угрожает среде обитания и привычному образу жизни других живых существ. Какие специальные меры можем мы использовать, потому что мы единственные, кто знает, что это нужно делать, потому что мы молодцы, ответственные люди, которым не все равно, что происходит с нашей планетой, какие же меры сейчас разработаны. Во-первых, это защита непосредственно среды обитания животных, куска территории, на которой никому нельзя ходить. Пусть животные там живут, мы там ничего делать не станем. Такие места называются особо охраняемые природные территории, ООПТ. Самое известное ООПТ – это заповедники, также бывают заказники, где немножко поспокойнее режим. Туда все-таки можно заходить каким-то людям, но редко, нечасто и только по делу. Бывают национальные парки, которые принимают туристов, но там все четко регламентировано, где можно ходить, где гулять, как же с животными обращаться и куда ни в коем случае заходить нельзя. То есть бывают разные грани, градации, границы защиты территории, но все они относятся к особо охраняемым, к ООПТ. Другой способ – это сохранение и восстановление популяции животных в зоопарках и питомниках. Это когда животное уже потеряло свое место обитания, может быть, оно исчезло, его там, например, сожгли, если это был лес, или как-то осушили, если это было болото. Может быть, именно с этим конкретным животным, с этой конкретной группой животных произошла беда, и они потеряли свое место обитания вследствие такого. Так или иначе, они оказались в искусственных условиях, в неволе. И в неволе, например, в зоопарках или в питомниках, составляют программы размножения для таких животных, для того, чтобы они могли дать потомство, достаточно разнообразное генетически, за этим следят, чтобы близкие родственники среди животных тоже общались поменьше. Их распределяют по разным зоопаркам и составляют программы увеличения количества особей, увеличения популяции, чтобы потом можно было попробовать выпустить этих животных наружу. Но выпустить животных наружу недостаточно, нужно восстановить их среду обитания или найти для них похожую, новую, и научить животное правильно в ней жить, как-то его адаптировать. Чем проще устроено животное, тем легче его адаптировать, а чем сложнее, тем, соответственно, труднее. Например, не так давно произошел эксперимент с лошадьми Пржевальского, которых не удалось выпустить в естественную для них среду обитания. Она сейчас почти не существует. Но для них нашли замечательные участки Оренбургских степей, где тоже есть заповедник, которые подходят им по всем условиям. И табун лошадей Пржевальского, который был выращен в условиях зоопарка,
в основном во Франции, частично вот в этом принимали участие лошади Московского зоопарка тоже. Этот замечательный табун, который был уже приучен жить в дикой природе, был выпущен и сейчас живет в наших Оренбургских степях. Им там хорошо, они научились жить в этой новой для себя среде. И таким образом человек смог не просто помочь популяции восстановиться, но и вернуть ее обратно в среду обитания. И это, пожалуй, самое доброе, самое правильное дело, которое мы можем сделать для окружающих нас живых существ. Ну и, наконец, необходима совершенно просветительская работа с населением и организациями. Вот, например, сейчас мы занимаемся просветительской работой, мы узнаем на уроке о особо охраняемых природных территориях, о защите популяций, о возвращении в дикую природу. Это тоже просвещение. А если вы расскажете кому-нибудь из своих друзей, близких о том, как это происходит, это тоже будет просвещение. Если написать книгу о заповеднике, это будет замечательное просвещение. А если написать книгу о том, как работают зоопарки, то это будет еще, может быть, любимая книга многих поколений детей, вот как, например, труды Джералда Даррелла. Также можно писать научные статьи, снимать передачи о животных. Наверное, все вы любите и знаете различные передачи о животных и об их жизни в заповедниках, зоопарках и национальных парках, а также в дикой среде. Ну и вдобавок можно составлять серьезные научные программы для того, чтобы предлагать их на производствах. Как можно исправить, изменить производство для того, чтобы оно было более, не так сильно вредно для окружающей среды, как обычно. Это тоже род просветительской работы. Она очень разнообразна и, возможно, кого-то из вас ожидает в будущем. В качестве домашнего задания у нас будут 2 пункта. Во-первых, пожалуйста, приведите не меньше 4 примеров связи между признаком животного и условиями среды обитания, где этот признак будет использоваться. Мы с вами рассматривали крота, который роет норы в земле, и у него роющие лапы. Мы рассматривали медузу, которая живет в водной среде, и у нее обтекаемая форма тела. И вот такой вот смысловой ряд нам нужно расставить 4 раза по 4 разным животным. Выбирайте какие-нибудь яркие примеры животного, у которых есть яркие черты для использования среды, и составляйте. Я рекомендую, опять же, завести небольшую тетрадь, не больше 24 листов, можно просто 12, и использовать ее для записи домашних заданий по нашему предмету во время дистанционного обучения. Чем больше вы запишете, тем лучше вы запомните материал. И второе задание. Приведите, пожалуйста, не менее 3 примеров охраняемых видов животных. Только, пожалуйста, давайте обойдемся без большой панды. Все знают большую панду, мы ее в качестве примера не приводим. Поэтому приведите не менее 3 примеров охраняемых видов других животных и опишите, какие же сейчас меры, вот что вам известно, что вы сможете найти в интернете, какие меры принимаются по их охране и защите. Может быть, их разводят в неволе, может быть, их держат в зоопарках и национальных парках, может быть, с ними делают что-то еще. Может быть, они герои просветительской работы. Напишите, пожалуйста, не менее 3 таких примеров. На этом с основным заданием все. Я напоминаю, что у нас на платформе есть много уроков и по другим предметам в дистанционной форме. Они все доступны в личном кабинете во вкладке онлайн-уроки. И для учителей наша платформа предоставляет много разных инструментов для того, чтобы как можно более полно, интересно и комфортно перевестись на удаленное обучение, используя как раз возможности нашей платформы. Это все можно увидеть в личном кабинете, и я надеюсь, каждому учителю это будет полезно. Вот здесь тоже примеры: личный кабинет ученика и личный кабинет учителя. Пожалуйста, пользуйтесь нашими ресурсами, мы с огромным удовольствием работаем для вас. Ждем вас снова. Актуальное расписание занятий доступно всегда в вашем личном кабинете, так же, как и записи и презентации всех уроков для того, чтобы вы могли повторять материал. Большое спасибо за внимание. Всего доброго.